Мельница на краю деревни давно сгнила, крыша провалилась, лопасти еле держатся, двери сорваны. Но по ночам она оживает. Сначала слышен ветер, хотя воздух стоит, потом стук, мерный, глухой, как будто жернова снова крутятся. Дети пугали друг друга, мол, старый мельник не ушел, его душа осталась в механизмах. Он умер у жерновов, так и не докрутив зерно. Говорят, его тело нашли с открытыми глазами, руки сжаты, как будто держал мешок. Его похоронили, но мельница не замолкла. Один парень решился зайти внутрь. Хотел доказать, что это ветер и суеверие. Он зашел, а через час вернулся, седой, с порезами на руках. Молча лег на землю и больше не встал. Только прошептал: «Он работает, все еще работает. Теперь, если ночью пройти мимо, можно увидеть, как тень мельника крутит жернова, а рядом на полу темный мешок. Говорят, в нем не зерно. И кто войдет туда, останется подменой, пока мельница не перемелет все до последнего».